En clair, 4 heures d'activité physique par То есть semaine. не забывайте, 4 часа физических упражнений. Je sais que vous n'avez pas le temps. Я знаю, что у вас ни у кого нет времени. Вы заняты. Les hommes, demandez-leur, ils ont le temps. А у мужчин есть время на это, да? Правда? Pourquoi? Pourquoi les hommes, ils ont le temps? Почему у мужчин вот есть время, у женщин нет, интересно? Le comité révolutionnaire. Ils font rien, les hommes. C'est vrai? Oui, потому что мужчины ничего не делают, так? Ответ же простой. C'est vous qui les avez mal dressés. C'est vous qui les avez mal dressés. Да, это же вы вот, да, мне сказали, что мужчины ничего не делают, да? Nous, les femmes françaises, elles nous ont dressés. Нас французы, да, наши женщины дрессируют французов. On fait la cuisine, Они нас заставляют готовить на кухне. on fait le repassage, Они нас заставляют гладить белье. on s'occupe des enfants, Они нас заставляют заниматься детьми. il faut qu'on sache coudre les boutons. Они нас заставляют пришивать пуговицы. Sinon, dehors. Если ты не хочешь делать, французка не скажет, иди вон. Sinon, l'homme, quand il se marie, il va chercher une seconde maman. А вот и, соответственно, вот мужчина, как бы, вот он просто вернуться к маме. Tu veux rien. Tranquille. Да, если спокойно, да. Alors, je parle pour les jeunes, les petites jeunes, qui ne sont pas encore mariées. Я, конечно, говорю для молодых, вы считаете молодых. Ne vous trompez pas au départ. Не бойтесь, не бойтесь уйти. Dressez-le au fouet. Dressez-le au fouet. Поэтому, да, пока ваш муж молодой, вы лучше дрессируйте, пока молодой дрессируйте. Sinon, vous n'aurez jamais le temps. Иначе у вас никогда не будет времени, чтобы заняться собой. Et à 45 ans, И в 45 il va partir. он, когда вас уйдет, Les enfants partent. Les enfants partent. дети тоже вырастут, Et vous vous retrouvez toute seule. вы останетесь одна. Voilà. Qu'est-ce que je vais faire? Что вы делаете? Ok? Non, mais c'est pas vrai mon histoire. Elle n'est pas vraie mon histoire. Elle est pas Ну, это vraie. может быть, да, это такая история не совсем Ça правдивая. arrive aux autres, ça, aux autres. Pas aux autres. Это для других, касается других, да, не нас, нас все будет по-другому. Moi, j'attaque ma 4e femme, c'est vous dire. Я, говорит, уже вот 4-й раз жена. Elles m'ont pas fait assez grossir. Поэтому, да, я вообще не потолстел особо. Donc, on a un slug qui s'appelle X50 Body Matrix pour la Paris-Ménopause. X50 Body Matrix, она предназначена для целлюлита, возникшего в период перименопаузы. Et là, on va attaquer pas que la cellulite. On va voir un effet sur le vieillissement en général. И эта программа не только против целлюлита, она будет оказывать омолаживающее действие на весь организм. Donc, on va voir 5 actions différentes. 5. Она имеет 5 основных направлений действия. 1. Первое. On va voir l'action, oui, c'est vrai, anticellulite. Первое, да, действительно действие антицеллюлитное. Mais très particulière. Очень мощное. Avec une capsule И очень интересное, с помощью одной капсулы, qui s'appelle X50 называется капсула X50. et qui a comme cible un récepteur de l'adipocyte. Эта капсула соединяется с рецептором адипоцитов. Le récepteur MCR. Рецептор, который называется MCR. Vous le connaissez. Вы не знаете. Et vous l'avez jamais vu comme ça. Вы никогда его не видели, этот рецептор. Quand vous mangez, Я вам сейчас объясню. Когда вы едите, au bout de 20 minutes, через 20 минут, vous avez moins faim. вы уже не испытываете чувство голода. Через 20 минут. En réalité, c'est un fonctionnement, c'est l'adipocyte qui fait ça. Почему возникает такое ощущение? Потому что это адипоцит, живая клетка так работает. Au bout de 20 minutes de stockage, Примерно через 20 минут вот этого запасания жира, l'adipocyte va envoyer un message à l'hypothalamus. то есть он выделяет вещество, которое приходит в гипоталамус. Par l'intermédiaire d'une hormone qui s'appelle la leptine. Этот гормон, который выделяет адипоцит, называется лептин. L'hypothalamus va répondre Получив лептин, гипоталамус отвечает par une hormone qui va cibler le récepteur MCR.
гипоталамус выделяет гормон, который контактирует с рецептором МСР. Dès qu'on touche le récepteur MCR, Он касается рецептора МСР on bloque le и récepteur alpha закрывается, блокируется рецептор et on альфа. stimule le récepteur bêta. И активируется рецептор бета. On bloque l'entrée des graisses То есть блокируется прохождение жира et on fait sortir un peu de graisse. и облегчается выход жиров из адипоцита. C'est ce qu'on appelle la satiété. Вот это и называется C'est une traduction oui, du mot satiété. Это и называется что насыщение. C'est pour ça qu'on dit toujours aux gens, Возникает mangez lentement. То есть еще одно правило, нужно есть медленно. C'est parce que justement, on attend cette réaction qui m'empêche de manger plus. То есть это вот физиологическая реальность, если ее использовать, позволит вам меньше есть. Alors moi, je m'en sers beaucoup en diététique de ça. Je m'en sers. Вот. И это очень хорошо помогает вот, для коррекции диеты. Il y a des gens le soir qui disent, oui, mais moi le soir j'ai faim, j'ai envie de manger. Вот, например, он рассказывает, человек вот вернулся домой, ему очень голоден, очень хочет есть. Alors vous leur dites, une demi-heure avant le repas, de manger une pomme, une orange, une poire, Что un вот fruit. сделать, да? Поэтому вот за полчаса до ужина основного съешьте какой-нибудь там яблочко, морковь, Et du coup, какой-нибудь другой овощ. ça vous donne plus envie de manger. Ça vous coupe la faim. И тогда вот за едой, за основным ужином съедите меньше воды. Il y a une deuxième technique И вторая техника есть, qui est très intéressante pour les hommes. которая Non. особенно Pour les hommes, c'est que les femmes le fassent et les hommes, ça les intéresse. Вторая техника тоже есть. Она может быть особенно полезна для мужчин, не только для мужчин, но и для женщин, но для мужчин особенно. 20 minutes avant le repas, За 20 минут до еды vous remplissez la bouche d'eau tiède. теплой воды. Нужно выпить теплой воды. Et pendant 10 minutes, vous la gardez dans la bouche. И 10 минут нужно ее подержать во рту. Il faut que la langue soit totalement sous l'eau. То есть, чтобы полный рот был воды. Ну, важно подержать. Ça permet à l'homme d'avoir 10 minutes de repos. Но это для мужчины что будет? Это будет 10 минут отдыха. Il ne parle plus. Можно ничего не говорить. Et du coup, Своей женщине. la langue est très importante. Pourquoi? И это, когда получается вода на языке, Parce que почему? Потому что желудок и мозг, sont reliés par un nerf qui s'appelle le nerf vague. они соединяются нервом, который называется вагус. Il passe par la langue. И он проходит через язык, этот нерв. Le fait d'immerger la bouche d'eau, Когда мы держим воду во рту, ça donne le signal au cerveau que la digestion a commencé. и это для мозга это сигнал начать пищеварение. Et après, on n'a pas faim. Чувство насыщения тоже настолько наше. Vous l'essayerez, vous me direz. Попробуйте, потом мне расскажете, какая техника. Donc regardez bien. Donc ça, c'est le premier actif. C'est le X50. Итак, другие активные компоненты X50. Deuxième actif. Второй активный On компонент a une phytohormone qui s'appelle le yam sauvage, фитогормон, который получен из дикого ямса, qui va stimuler le système, on va dire, le métabolisme cutané. Вот этот гормон, этот фитогормон будет активировать метаболизм тканей, метаболизм клеток кожи. Ça remplace la DHEA. Он замещает недостаток DHEA. La DHEA qui est l'hormone mère de la progestérone, de l'estrogène, de la testostérone. В нашем организме этот гормон DHEA, это мать гормонов, да, из него образуется тестостерон и другие виды гормонов. La peau est hormonodépendante. А кожа это гормон-зависимый орган. Quand les hormones descendent, Когда уровень гормонов в организме le снижается, métabolisme cutané descend. и метаболизм кожи замедляется. Donc c'est un moyen pour remonter le métabolisme Чтобы cutané. активировать метаболизм кожи, вот, как мы так делаем. Après, on a une algue qui s'appelle la phéosline И мы еще используем один компонент из водорослей, называется феослин, qui réagit quand le taux d'estrogène est faible. который работает с эстрогеновыми рецепторами клеток. Donc on va l'utiliser sur le ventre. И вот этот компонент мы используем в области живота, жира на животе. Puis on va décongestionner avec de l'argile et du menthol des jambes. Кроме того, в программе мы скармливаем циклина с ментолом, который мы накладываем на ноги. Et enfin, on va éclaircir la peau. И кроме того, есть компоненты, которые осветляют кожу. On y va, c'est fini. Donc,
là, on aura nos actifs donc, qui vont avoir plusieurs actions. И вот активные компоненты, которые обладают разнонаправленным действием. On a vu le X50, X50 ça limite l'action des récepteurs alpha et ça stimule le récepteur bêta. стимулирует рецепторы бета. Le Féoslim, ça va stimuler la lipolyse. Феослим стимулирует липолиз. Le X50 aussi va avoir un effet sur les préadipocytes. И вот X50 также воздействует на преадипоцит, Ça va limiter le ограничивает, développement des préadipocytes. предотвращает его превращение в зрелый адипоцит. Et le menthol, ça va stimuler la circulation. И ментол стимулирует микроциркуляцию. Donc on a fait le tour de tous les soins. Итак, мы рассказали о всех программах. Maintenant, pour l'adapter, il faut avoir réellement fait un bon bilan. Для того, чтобы для клиента подобрать, выбрать нужную программу, необходимо правильно провести диагностику. Et maintenant, dites-moi, les cellulites que les femmes ont, elles n'ont qu'une origine généralement, ou Скажите, plusieurs origines. обычно в жизни у клиента разве только одна причина развития целлюлита? Нет. Elles ont plusieurs origines. Как правило, несколько причин, множество причин. Elles en ont 2, 3. Обычно 2-3 причины как минимум. Et donc, vous allez avec les clientes leur faire faire 2-3 soins Следовательно, вы клиенту должны выбрать, назначить 2-3 avec à la maison une priorité. и обязательно должны дать ему домашний уход. Правильно. Et pour ça, on va avoir des coffrets pour qu'elle travaille à la maison. Рефлекс лаборатории для домашнего ухода выпускает специальные наборы каждой программе, которые очень удобно использовать дома. Avec 2 produits et une poignée de massage. Как правило, в наборе 2 продукта и массажер. Mais pour ça, on va donc établir un plan de travail avec la cliente. Проведя диагностику, вы должны составить клиенту план лечения, таблица. Et il va falloir faire de l'autorité. И необходимо Ça, c'est le geste pour l'autorité. да, и как бы подписать, что клиент подписал это все, согласился с Il вами. va falloir motiver nos clientes Вы должны его мотивировать et se fixer des objectifs mensuels. и зафиксировать, составить месячный план лечения. Dites-moi, est-ce que le poids est un bon indicateur? Скажите, вот какой вот хороший индикатор, что это вообще вес хороший индикатор? Что он показывает? Сантиметр. Нет, извините. Oui, les centimètres, c'est beaucoup mieux. Меньше неправильно делал. Ну, скажите, вес не является единственным индикатором эффективности похудения. Ça, c'est 1 kilo de muscle. Представьте, это 5 килограмм мышц так весит. Ça, c'est 1 kilo de А graisse. вот так 1 килограмм жира. Le volume n'est pas tout Разные le объемы. même. Si on gagne du muscle, То есть если мы наращиваем мышечную массу, si on perd des graisses, и теряем вес, sur la balance, ça va pas se voir. поставим на весы, вес не изменится. Mais sur le volume, ça va se voir. Но объем изменится. Alors moi, j'ai une technique. J'ai une technique И да, pour faire les mesures. как мы правильно проводить измерение объемов? Je colle la cliente sur le mur Он ставит клиента к стене, avec une toise à côté d'elle там ростомер, да? et avec une mesure, une chose qui nous permette la mesure centimétrique. Сантиметровая веточка, которая закреплена на этом ростомере. Et là, je vais faire une mesure à 20 cm du sol et je vais mesurer le mollet. И мы всегда делаем измерение на определенном высоте. Скажем, 50 сантиметров. À 35 cm du sol, je vais mesurer le genou. На 30 сантиметров, например, мы делаем широкоголовник. À 70, je vais mesurer le tournevis. На 90 сантиметров мы измеряем. Et donc, par rapport au sol, je vais faire des mesures. То есть каждый раз мы измеряем в одних и тех же местах. Donc, je peux la suivre 30, parfaitement 50, 90. au niveau des pertes centimétriques, zone par zone. И зона за зоной мы измеряем. C'est simple à faire. Hein? Это очень просто. Vous voyez comment ça fonctionne? Вы тоже так делаете? C'est bon? Faites-le, parce que je vous assure, elles le voient, les clients, que la balance. La balance n'a rien à voir. Обязательно делайте это, потому что весы клиенту могут ничего не сказать об эффективности. А вот если вы измерите до и после, вы много. Alors, moi je pousse le vis un peu plus loin, puisqu'il y a des techniques aussi pour ça, pour le mesurer. Hein. Ça s'appelle aussi la bioimpédance mécanique. Donc, Есть другие техники, более измерения, называется биоимпедансметрия, но это уже аппаратные вещи. Да, on mesure les masses maigres et les masses когда вы можете измерить grasses.
мышечную массу, костную массу, жировую массу. Тоже используйте. C'est ce que je fais en cours à la faculté, à l'université, ce que je donne comme cours. C'est les cours de Он biomédecine. как раз вот говорит, что в университете тебе преподает, они в том числе занимаются этим. Parce que ça ne me sert pas que pour l'investissement, ça me sert aussi pour gérer les sportifs de haut niveau. Вот эти они используют методики не только для похудения, но и для спортивной медицины. Donc en clair, on va établir un plan avec notre client. То есть мы составляем четкий план работы с нашим клиентом. Avec des moments où on va refaire les mesures pour les motiver. И проводим измерения для того, что наблюдаем за изменением ее объемов. Et vous rappellerez Я вам напоминаю. que on ne perd et on ne stabilise qu'un kilo par mois. И я вам напоминаю, да, что максимум, что можно потерять, стабилизировать, это 1 килограмм в месяц. Il y a d'autres soins en annexe qu'on peut faire sur le corps. И есть у нас еще несколько других уходов за телом. On sent un soin buste, Специальный уход за бюстом, volumateur et raffermissant. который позволяет увеличить объем бюста и укрепить кожу в области декольте. On a un peeling corporel dont on a parlé qui s'appelle Enzymacid У нас Body. также есть пилинг для тела, мы немножко о нем говорили, называется Enzymacid Body. Voilà. Et on a des ventes Pipex, Dermacane. Et on a aussi des soins solaires И у нас есть также интересная линия солнцезащитная, pour stimuler le bronzage et protéger le collagène. которая позволяет нам быстро и безопасно загореть и укрепить кожу, стимулировать. Donc vous avez donc beaucoup de choses autour du corps, de l'amincissement, mais d'autres choses aussi. То есть, видите, мы предлагаем много программ для ухода за телом, не только для похудения, но и для... La poitrine, c'est l'inverse de ce qu'on fait à l'investissement. C'est volumateur. И вот обратите внимание, что уход за бюстом, это у нас не для похудения, мы наоборот здесь живую клетчатку делаем более пышной, да? А во всех остальных местах тела мы используем... On a beaucoup parlé. Est-ce qu'ils ont des questions? Est-ce qu'ils ont des questions? Qui a des questions? Есть ли у вас вопросы какие-то? N'ayez pas peur. Не бойтесь, говорит, я не страшный. Тогда у нас маленький перерыв, знаете, 20 минут до часу. Ok, Вы donc можете